чудесный, еще ты древний друг прелестный. Пора, красавцы, проснись, а сквозь сомкнутся неги зоры, встречи северной авроры, звездою севера явись, и черт помня с юга злилась, будь на небе гла носилась, а луна, как бледное пятно, с хвостучей мрачно залетела, и ты печальная сидела, а нынче погляди в окно. Под голубыми небесами, великолепными коврами, блестя на солнце снег лежит, и речка под льдом бежит. Прозрачный. Прозрачный лес один чернеет, еле зеленеет, и речка под льдом бежит. Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. В томлении грусти безнадежной, в тревогах шумной суеты звучал мне долго голос нежный, и снились милые черты. Шли годы, бурь порыв мятежный рассеял прежние мечты. И я забыл твой голос нежный, твои небесные черты. В глуши, во мраке заточения тянулись тихо дни мои, без божества, без вдохновения, без слез, без жизни, без любви. В душе настало пробуждение, и вот опять явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. И сердце бьется в упоении, и для него воскресли вновь и божество, и вдохновение, и жизнь, и слезы, и любовь. Бесы мчатся тучи, вьются тучи, невидимкою луна освещает снег летучий. Мутно небо, ночь мутна. Еду в чистом поле, колокольчик динь-динь-динь. Страшно поневоле средь неведомых равнин. Хей, пошел ямщик! Нет мочи, коням барин тяжело, юго мне слепает очи, все дороги занесло. Хоть убей, следа не видно, сбились мы, что делать нам? В поле бесно сводит видно, да кружит по сторонам. Посмотри, вон играет, дует, плюет на меня. Вот теперь во враг толкает одичалого коня. Там, где стою небывалый, он торчал передо мной. Там сверкнул он искрой малой и пропал. Во тьме пустой мчатся тучи, вьются тучи, невидимкою луна освещает снег летучий. Мутно небо, ночь мутна, сил нам нет кружиться доле. Колокольчик вдруг умолк, кони встали. Что там в поле? Кто их знает, пень или волк? Вьюга злится, вьюга плачет, кони чуткие храпят. Вот уж он далече скачет, лишь глаза во мгле горят. Кони снова понеслись, колокольчик динь-динь-динь. Вижу, духи собрались средь белеющих равнин. Бесконечны, безобразны, мутной месяца игре закружились бесы разные, будто листья в ноябре. Сколько их, куда их гонят, что так жалобно поют? Домового ли хоронят, ведьму ли замуж выдают? Мчатся тучи, вьются тучи, невидимкою луна освещает снег летучий. Мутно небо, ночь мутна,
Мчатся бесы рой за роем в беспредельной вышине, визгом жалобным и воем, надрывая сердце мне. Ne bir poet John Jangale Tubahab Endidah temim erel doğru Emeğir bit nyenem ereydah Şieski çakda tıyağır olurun Tühüten erdin Samnakay ciyen sıddık tünnügen Soğutok çunkoya sanargıgın Тигер иннаған бөхөр бүт илигер. Таба туппакка бытағын. Умнулан турар олбурум анынан. Он суолу кетәғын. Арас бити ақты кыалғатын. Амарақ сүрәккә инерәғын. Птичка. В чужбине свято наблюдаю родной обычай старины. На волю птичку выпускаю при светлом празднике весны. Я стал доступен утешению. За что на Бога мне роптать, когда хоть одному творению я мог свободой даровать? Зимнее утро. Мороз и солнце, день чудесный, еще ты дремлешь, друг прелестный. Пора, красавица, проснись, открой сомкнутый негой зоры, навстречу северной авроры, звездою севера явись. Вечер ты помнишь? Вьюга злилась, на мутном небе мгла носилась, луна, как бледное пятно, сквозь тучи мрачная желтела. И ты печальная сидела. А нынче погляди в окно, под голубыми небесами, великолепными коврами, блестя на солнце снег лежит. Прозрачный лес один чернеет, ель сквозь иней зеленеет, и речка подо льдом блестит. Вся комната янтарным блеском озарена, веселым треском трещит затопленная печь. Приятно думать у лежанки, но знаешь, не велеть ли в санке кобылку бурю запречь? Скользя по утреннему снегу, друг милый, предадимся бегу нетерпеливого коня и навестим поля пустые, леса недавно столь густые и берег милый для меня. Отрывок из сказки Александра Сергеевича Пушкина «Сказка о мертвой царевне и о 7 богатырях». Но невеста молодая, до зари в лесу блуждая, между тем все шла да шла и на терем набрела. Ей навстречу пес залая, прибежал и смолк, играя. В ворота вошла она, на подворье тишина. Пес бежит за ней, ласкаясь, а царевна, подбираясь, поднялась на крыльцо и взялась за кольцо. Дверь тихонько отворилась, и царевна очутилась в светлой горнице, кругом лавки, крытые ковром, под цветами стол дубовый, печь с лежанкой из рассовой. Видит девица, что тут люди добрые живут. Знать не будет ей обидно, никого меж тем не видно. Дом царевна обошла, все порядком убрала, засветила Богу свечку, затопила жарко печку, на палате взобралась и тихонько улеглась. Час обеда приближался, топот по двору раздался. Входят 7 богатырей, 7 румяных усачей. Старший молвил: что за диво, все так чисто и красиво. Кто-то терем прибирал, да хозяев поджидал. Кто же? Выйдь и покажися, с нами честно подружися. Коль ты старый человек, дядей будешь нам навек. Коли парень ты румяный, братец будешь нам названый. Коль старушка, будь нам мать, так и станем величать. Коли красная девица, будь нам милая сестрица.
И царевна к ним сошла, честь хозяям отдала, пояс низко поклонилась, закрасневшись, извинилась, что де в гости к ним зашла, хоть звона и не была. Миг по речи те спознали, что царевну принимали, усадили в уголок, подносили пирожок, рюмку полную наливали, на подносе подавали. От зеленого вина отрекалась она, пирожок лишь разломила, да кусочек прикусила. И с дороги отдыхать отпросилась на кровать. Отвели они девицу вверх во светлую светлицу и оставили одну, отходящую ко сну. Хочу рассказать вам стих Александра Сергеевича Пушкина «Узник». Сижу за решеткой в темнице сырой, скормленный в неволе орел молодой. Мой грустный товарищ, махая крылом, кровавую пищу клюет под окном. Клюет и бросает, и смотрит в окно, как будто со мною задумало дно. Зовет меня взглядом и криком своим, и вымолвить хочет: давай, улетим. Мы вольные птицы, пора, брат, пора, туда, где за тучей белеет гора, туда, где гуляем лишь ветер да я. Сидят брат с сестрой, сестра с книгой Пушкина, брат с планшетом. Оля, а книга у тебя интересная? Да, сказки Александра Сергеевича Пушкина. И какую сказку ты читаешь? Сказка о попе и его работнике Балде. Интересно, очень интересно. Поп ему в ответ: нужен мне работник, повар, конюх и плотник. Вот глупо, сейчас работу на Авито ищут. А есть еще что-нибудь интересное? Сказка есть одна, очень уж она чудна. Здравствуй, зеркальце, скажи, да всю правду доложи. Я на свете всех милее, всех прекраснее и белее. Да, красота страшная сила. Все сказки про девиц. Вот еще большое чудо. Пришел невод с одной рыбой, с непростую рыбкой, золотую. Вот так чудо из чудес. Зеркалом болтает, их работать заставляет. А я вот что знаю. В лукоморье дуб зеленый, есть интернет на дубе том. И видит Васький кот ученый, отбросив песни на потом. Там на невиданных дорожках отлично ловит мегафон. Нет, ты опять все перепутал. В сказке может все случиться. Наша сказка впереди. Сказка в двери к нам стучится, скажем, сказки заходи. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь над дубитом, и днем и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песнь заводит, налево сказку говорит, там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Как там, наверное, интересно, вот бы увидеть это своими глазами. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей, но попасть сюда совсем непросто, наверное, это возможно только в мечтах. Здравствуй, золотая рыбка. Говорят, ты можешь исполнять любые желания? Да, это верно. Говори, девочка, что тебе надобно? Я хочу путешествовать по волшебному миру сказок. Не печалься, ступай себе с Богом. Итак, я исполню твое желание. Позвольте вам представиться, ученый важный кот. Станцую и покланяюсь, и все наоборот. Гостей от скуки принимаю. И просто сказки сочиняю. Здравствуйте, уважаемый кот. Я путешествую по вашему волшебному миру сказок. А все ли ты сказки знаешь? Да, все. А сейчас я это и проверю. Море-остров есть далекий, там под елочкой высокой звонко песенки поет, золотой орех грызет. Это Белочка. Все я песенки пою, золотой орех грызу, изумруды вынимаю и в мешочек опускаю.
и сияет, и блестит, никому она не льстит. А любому правду скажет, все как есть покажет. Конечно же, это зеркальце. Свет мой, зеркальце, скажи, да всю правду доложи. Я на свете всех милее, всех румянее и белее. Ой, а вы кто? Я балда, папа работник, повар, конюх и плотник. Служу ему славно, усердно и очень исправно. Ваш мир прекрасен. Рыбка, рыбка. Спасибо тебе за это путешествие в мире волшебных сказок. Под шепот старины болтливой рукой Пушкин написал, ничьих не требуя похвал. Ветер по морю гуляет, дует в паруса, никогда не перестанет верить в чудеса, где царевна оживает злу наперекор, где красавиц похищает мрачный Черномор. Где балда с чертями спорит, белочка поет, где золотая рыбка разбитые корыта раздает. Нас туда зовет лукоморье, цепь золотая и ученый кот. К нам приходят пушкинские рассказы, яркие и добрые, как сны. Сыплются слова, слова алмаза, на вечерний бархат тишины. Нелка, нелка, аймачин хэн. Игри сарагер макоги, хунылдув ханидув хачуги. Алатни удаи хитуи, мива морне вем хэтаен. Эрканчикен гилдалади, балуканан, хилканан, тугареб долбани хатарван. Хугифнян эдену эмулде. Весна, весна, пора любви. Как тяжко мне твое явление, какое томное волнение. В моей душе, в моей крови, как чуждо сердцу наслаждение. Все, что ликует и блестит, заводит скуку и утомление. Отдайте мне метель и вьюгу, и зимний долгий мрак ночей. Отрывок из поэмы «Руслан и Людмила». У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь над витом, и днем, и ночью кот ученый все ходит поступью кругом. Идет направо, песнь заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на невиданных дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дом видения полн, там о заре прихлынут волны. На брег песчаный и пустой, и 30 витязей прекрасных чередой из вод выходят ясных, и с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя, там в облаках перед народом через леса, через моря колдун несет богатыря. В темнице там царевна тужит, а бурый волк ей верно служит. Там ступа с бабою Егой идет, бредет сама собой. Там царь Кощей над златом чахнет. Там русский дух, там Русью пахнет. И я там был, и мед я пил. У моря видел дуб зеленый, под ним сидел и кот ученый, свои мне сказки говорил. Памятник. Поэт Джон Джинула Тылбағына. Мен памятник тұрорынның аяп тылбына. Кене қасолсы бұлды соған народтан. Үрі үйінен үрден, кене бардым бағынан. Александр Столпотын котта. Мен өлім соға аттын, кәресі ерім тұла. Кәннебет тылнақ қалы, өліптен коты. Үрім күнімнігер бір поэт қалы ғадылы. Мен атым аттана тұру. Мен аппынан толы ұлы русниті. Аттыға меген барыманны бар омук. Славян доқсын ұжоры. Фин білінге жеке тұңыз. Степи чыта калмык. Мен ғыннық таптатым бар жаммар, нарок бар. Үті ейілері лиренан ұйгурдан.
Bu kırıktak üyeber. Köngülü toy bupar. Umsubut bihin. Oruyda. O muza en batı sürdük cılgan ayağın. Battaltan tolluma. At sol bulcahıma. Kaykalga da kopko kamsatıma sanağın. Arganı kıtta aksıma. Александр Сергеевич Пушкин, стихотворение «Деревня». Приветствую тебя, пустынный уголок, приют спокойствия, трудов и вдохновенья, где льется дней моих невидимый поток. На лоне счастья и забвенья я твой. Я променял порочный двор сердцей, роскошные пиры, забавы, заблуждения на мирный шум дубров, на тишину полей, на праздность вольную подругу размышления. Я твой, люблю сей темный сад с его прохладой и цветами, сей луг, уставленный душистыми скирдами, где светлые ручьи в кустарниках шумят. Везде передо мной подвижные картины. Здесь вижу 2 озер лазурные равнины, где парус рыбаря белеет иногда. За ними ряд холмов и нивы полосаты, вдали рассыпанные хаты, на влажных берегах бродящие стада. Авины дымные и мельницы крылаты, везде следы довольства и труда. Я здесь от суетных оков освобожденный, учуся в истине блаженство находить, свободную душой закон боготворить, роптанием не внимать толпы непросвещенной, участием отвечать застенчивой мольбе и не завидовать судьбе злодея или глупца величия неправом. Оракулы веков, здесь вопрошаю вас в уединении величавом, слышнее ваш отрадный глаз, он гонит лень и сон угрюмый, к трудам рождает жар во мне, и ваши творческие думы в душевной зреют глубине. Но мысль ужасная здесь душу омрачает, среди цветущих нив и гор ток человечества печально замечает, везде невежество, убийственный позор. Не видя слез, не внемля стона, на пагубу людей, избранная судьбой, здесь барство дикое, без чувства, без закона, присвоило себе насильственной лозой и труд, и собственность, и время земледельца, склонясь на чуждый плуг покорствуя бичам. Здесь рабство тощее влачится по браздам неумолимого владельца. Здесь тягостный арен до гроба все влекут, надежды склонностей в душе питать не смея. Здесь девы юные цветут для прихоти бесчувственной злодея. Опора милая стареющих отцов, молодые сыновья товарищи трудов из хижины родной идут собой умножить. О, если б голос мой умел сердца тревожить, почто в груди моей горит бесплодный жар, и не дан мне судьбой витийства грозный дар. О, увижу ль, о, друзья, народ неугнетенный и рабство падшее по манию царя, и над отечеством свободы просвещенной взойдет ли, наконец, прекрасная заря? Александр Сергеевич Пушкин «Золотой петушок». Читает Васильева Анжела, 26-я школа, 7 Е-класс. Негде в 39-м царстве, в 30-м государстве жил был славный царь Дадон. С молоду был грозен он, и соседям то и дело наносил обиды смело, но под старость захотел отдохнуть от ратных дел и покой себе устроить. Тут соседи беспокоить стали старого царя, страшный вред ему творя. Чтоб концы своих владений охранять от нападений, должен был он содержать многочисленную рать. Воеводы не дремали, но никак не успевали.
ждут бывало с юга. Глядь, ан с востока лезет рать. Справят здесь лихие гости, идут от моря со злости. Инда плакал царь Дадон, Инда забывал и сон, что и жизнь такой тревоги. Вот он с просьбой о помоге обратился к мудрецу, звездочету и скопцу. Шлет за ним гонца с поклоном. Вот мудрец перед Дадоном встал и вынул из мешка золотого петушка. «Посади ты эту птицу, — молвил он царю, — на спицу. Петушок мой золотой будет верный сторож твой. Коль кругом все будет мирно, так сидеть он будет смирно. Но лишь чуть со стороны ожидать тебе войны, или набега силы бранной, или другой беды незваной. Вмиг тогда мой петушок приподнимет гребешок, закричит и встрепенется, и в то место обернется. Царь скопца благодарит, горы золота сулит. За такое одолжение, говорит он в восхищении, волю первую твою я исполню как мою. Петушок с высокой спицы стал стеречь его границы. Чуть опасность где видна, верный сторож, как со сна, шевельнется, встрепенется и в то место обернется, закричит: «Кирик-ку-ку! Царствуй лежа на боку!» И соседи присмирели, воевать уже не смели. Таково им царь Дадон дал отпор со всех сторон. Год-другой проходит мирно, петушок сидит все смирно. Вот однажды царь Дадон страшным шумом пробужден. «Царь ты наш, отец народа!» — возглашает воевода. «Государь, проснись, беда!» «Что такое, господа? А? Кто там? Беда какая?» Воевода говорит. Петушок опять кричит. Страх и шум во всей столице. Царь к окошку на спице видит, бьется петушок, обратившись на восток. Медлить нечего. Скорее! Люди на конь, эй, живее! Царь к востоку войско шлет, старший сын его ведет. Петушок угомонился, шум утих, и царь забылся. Медный всадник. Люблю тебя, Петра, творенье, люблю твой строгий, стройный вид. Невы державное теченье, береговой ее гранит. Твоих оград узор чугунный, твоих задумчивых ночей прозрачный сумрак, блеск безлунный. Когда я в комнате моей пишу, читаю без лампады, и ясны спящие громады пустынных улиц, и светла адмиралтейская игла. Мой дядя самых честных правил, когда не в шутку занемог. Он уважать себя заставил и лучше выдумать не мог. Его пример другим наука, но, боже мой, какая скука! С больным сидеть и день, и ночь, не отходя ни шагу прочь. Какое низкое коварство полуживого забавлять, ему подушки поправлять, печально подносить лекарства, вздыхать и думать про себя, когда же черт возьмет тебя. Так думал молодой повеса, летя в пыли на почтовых, Всевышней волею завеса, наследник всех своих родных. Друзья Людмилы и Руслана с героем моего романа
без предисловий сей же час позвольте познакомить вас. Онегин, добрый мой приятель, родился на брегах Невы, где, может быть, родились вы, или блистали, мой читатель. Там некогда гулял и я. Но вреден север для меня. Служив отлично, благородно, долгами жил его отец. Давал 3 балла ежегодно и промотался наконец. Судьба Евгения хранила. Сперва мадам за ним ходила, потом месье его сменил. Ребенок был резов, но мил. Месье Лабе, француз убогий, чтоб не измучилось дитя, учил его всему шутя. Не докучал моралью строгой, слегка за шалости бранил и в летний сад гулять водил. Когда же юности мятежной пришла Онегину пора, пора надежд и грусти нежной, месье прогнали со двора. Вот мой Онегин на свободе, острижен по последней моде, как дэнди лондонский одет, и, наконец, увидел свет. Он по-французски совершенно мог изъясняться и писал. Легко мазурку танцевал и кланялся непринужденно. С чего ж вам больше свет решил, что он умен и очень мил? Цветок. Александр Сергеевич Пушкин. Цветок засохший, безуханный, забытый в книге вижу я. И вот уже мечтою странной душа наполнилась моя. Где цвел, когда, какой весною, и долго ль цвел, и сорван кем, чужой, знакомой ли рукою, и положен сюда зачем? На память нежного ль свидания, или разлуки роковой, или одинокого гулянья в тиши полей, в тени лесной. И жив ли тот, и та жива ли, и нынче где их уголок? Или они уже увяли, как сей неведомый цветок? Где цвел, когда, какой весною, и долго ль цвел, и сорван кем, чужой, знакомой ли рукою, и положен сюда зачем? И положен сюда зачем? Цветок. Александр Сергеевич Пушкин. Цветок засохший, безуханный, забытый в книге вижу я. И вот уже мечтой странной душа наполнилась моя. Где цвел, когда, какой весною, и долго ль цвел, и сорван кем, чужой знакомой ли рукою, и положен сюда зачем? На память нежного свидания или разлуки роковой, или одинокого гуляния в тиши полей, в тени весной. Где цвел, когда, какой весною, и долго ль цвел, и сорван кем, чужой знакомой ли рукою, и положен сюда зачем? И жив ли тот, и та жива ли? Жукускай город отутахсыз номерда, ахсыз бэвриначтин Семен Хампадай. Александр Сергеевич Пушкин. Я помню чудное мгновение Каган. Саха народной поэтесата Наталья Михалева Саят Тылбаһыга. Өйдүүбүн ол күлүм түгени, ан бастан эйигин көрбүкпүн. Бу
Бу уллан сүтөктүү уягас кәреттен кәрені билбиппин. Саннылган аргыстаах аяммар, сүпсүргөн түбүктаах күннөр бер. Сирдääги сулуң болаңгын, иннибер энбиржи сыртыырын. Жыл хонук аспыта, ыраны ыһыктыр ытылган турбута. Ол ин эннемчи жүнүң ыратын умнулган барбыта. Түңтыга ухукка хайтаран, олоғын тохтобут курдуга. Үңербер, еербер, таптырбар, айыда айналды сохата. Мен кудум эмиске дылынна, иккистен боманнык долгуйда. Бу уулан сүтөктүү оягас кәреттен кәрені көрүстә. Сүрәхпер саскылы умсулган, төнүнне олоққа ақтылган. Үңөкпер күн айы көһүннән, тапталтан харагам уланна. Өйдүйбін ол күлім түгені Александр Пушкин тыллара Наталья Михайлова сая тылбаға. Өйдүйбін ол күлім түгені ан бастан әйгін көрбіппін. Бұ уырлан сүтеоқту яғас кәрәттен кәрәне білбіппін. Саннылған аргыстақ аяммар, сүпсүлген түбіктақ күннер бәр. Сірдәғы сұлғын болаңын әнне бәрін мәлде сырдырың. Жыл қоны қаспыта, ыраны ұхияқтыр ытылған тұрбыта. Ол ихинен кәрі жүхінің ыратын умнуллан барбыта. Түң тыға хукка қайтаран олағым тоқтауыт күрдіға. Өңербер, еербер, таптырбар, айыда айналда соқата. Мен күтім әмеске тілінне, иккістен бұ күрдік долгуйда. Бұ уырлан сүтеоқту ояғас кәреттен кәраға тардыста. Сүрақпар саскылы ұмсылған, төнінне олаққа ақтылған. Үңөкпер күн айыт көһүннә, тапталтан харам уланна. Өйдүйбін ол күлім түгені, ан бастан әйгін көрбіппін. Бұ уыллан сүтеоқту яғас, кәреттен кәрәне білбіппін. Все. Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. В томлениях грусти безмятежной, в тревогах шумной суеты, звучал мне долго голос нежный, и снились милые черты. Шли годы, бурь, прорыв мятежный, рассеял прежние мечты, и я забыл твой голос нежный, твои небесные черты. В душе во мраке заточения тянулись тихо дни мои, без божества, без вдохновения, без слез, без жизни, без любви. В душе настало пробуждение, и вот опять явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. И сердце бьется в уповение, и для него воскресли вновь и божество, и вдохновение, и жизнь, и слезы, и любовь. Өйдүүн ол күлім түгәне ан бастан әйгін көрбіппін. Бұ уллан сүтөқтү уяғас кәрәттен кәрәне білбіппін. Саннылған аргыстақ аяммар, сүпсүрген түбіктақ күннер бәр, сирдәғы сұлғын болаңын, енні бәр әмәлді сыртығын. Жыл хонук аспыта, ыраны, ыһыктыр ытылган турбута. Ол иһин энкере жүһүнүн ыратын умнуллан барбыта. Түң тыга ухукка хайтаран олоғым тоқтауыт курдуга. Үнербер, иербер, таптырбар, айыда айналда соғата. Мен кутум тилинне, эккистан бу курдук долгуйда. Бу улан сүтөктү уягас кәреттен кәрәгә тардыста. Сирахпар саскылы умсулган, төнүнне олоққа ақтылган, үңөкпер күнәй көһүннә тапталтан харагам улунна. Өйдүүн ол күлүн түгені, ан бастан эйин көрбүппүн. Бу уллан сүтөктүү оягас кәрәттен кәрәне билбиппин.
Кардашевская Галина, ученица 10 класса школы номер 17. Александр Сергеевич Пушкин «Я помню чудное мгновение». Я помню чудное мгновение. Передо мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. В томлениях грусти безнадежной, в тревогах шумной суеты звучал мне долго голос нежный, и снились милые черты. Шли годы, бурь порыв мятежный рассеял прежние мечты, и я забыл твой голос нежный, твои небесные черты. В глуши, во мраке заточений тянулись тихо дни мои, без божества, без вдохновения, без слез, без жизни, без любви. В душе настало пробуждение, и вот опять явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. И сердце бьется в упоении, и для него воскресли вновь и божество, и вдохновение, и жизнь, и слезы, и любовь. Никитин Ял, 10 Г. Школа номер 17 города Якутска. Александр Сергеевич Пушкин. Памятник. Я памятник себе воздвиг, нерукотворный, к нему не зарастет народная тропа. Вознесся выше он главою непокорной Александрийского столпа. Нет, весь я не умру, душа в заветной лире мой прах переживет и тление убежит. И славен буду я, доколь в подлунном мире жив будет хоть один пиит. Слух обо мне пройдет по всей Руси великой, и назовет меня всех сущий в ней язык. И гордый внук славян, и фин, и ныне дикой тунгус, и друг степей калмык. И долго буду тем любезен я народу, что чувства добрые я лирой пробуждал, что в мой жестокий век восславил я свободу и милость к падшим призывал. Велению Божью, о муза, будь послушна, обиды не страшась, не требуя венца, хвалу и клевету приемли равнодушно и не оспаривай глупца.